Добрый вечер всем. Суббота, 21 сентября. Сегодня выходной. Сегодня день рождения моего родного города. Небольшой такой обзорчик проведу. 1303 года исполнилось городу Героя Чернигов сегодня. Сегодня выходной, поэтому я сегодня просто отдыхал. Я сегодня хорошо выспался. Большую половину дня провел на пляже. Прогулялся по городу, пообщался с людьми короче говоря, отдыхал, гулял гулялся с собаками у крестной, проведал ее сегодня. Ну и больше ничем не занимался, потому что человеку вот, надо отдыхать, да? в Библии даже написано 6 дней работы, а седьмой день удели отдыху, удели Богу, удели себе. Ну и я верю этой рекомендации, ее придерживаюсь, набрался сил, набрался ресурса на неделю и готов дальше к этой битве, которую я начал. Всех обнял, всем хорошего вечера, дня, утра.